Приветствую тебя, дорогой зритель. На связи Гева. Если ты включил этот видеоролик, то уже знаешь, о чем идет речь. Ну а если нет, то позволь мне тебе рассказать о таком проекте, как iOSoccer. Если говорить вкратце, то iOSoccer – это мультиплеерный соревновательный футбольный симулятор, который был создан в 2018 году на движке Source. Геймплей в iOSoccer в первую очередь сфокусирован на игру в команде, потому что каждый игрок на поле, как и в реальном футболе, выполняет свою роль, или, вернее сказать, играет на своей позиции, но об этом чуть позже. Из-за многочисленных вопросов в соцсетях следует уточнить, что iOSoccer доступен исключительно на ПК, на площадке Steam и при этом совершенно бесплатно, не имея даже каких-либо внутриигровых микротранзакций. Прежде всего, хотелось бы поговорить о том, как реализован сам геймплей в игре. Итак, представим, что мы знаем, как осуществляется игровой процесс в популярной серии игр FIFA. Вы можете играть одним игроком за всю команду, и все это в основном транслируется от вида ТВ-камеры. В случае с iOSoccer дела обстоят немного по-другому. Если не затрагивать тему графической составляющей игры, то это все та же FIFA, но взять под контроль всю команду в этой игре у вас не получится. Здесь каждый игрок управляет лишь одним, своим персонажем, который играет за одну из команд. И вместе с вами на различных позициях также играют другие люди. Да, безусловно, подобная концепция реализована и в других играх, например, FIFA, где есть режим Pro Clubs, где вы делаете практически все то же самое. Но одним из главных отличий от всех этих концепций является отсутствие каких-либо характеристик вашего персонажа. Если быть точнее, то ваша скорость, рост, выносливость и другие показатели абсолютно идентичны с другими игроками, что делает игровой процесс более киберспортивным. Также стоит заметить, что весь игровой процесс происходит от третьего лица, а управлением служит мышь и клавиатура, что действительно создает простор для разгула вашей фантазии и идеи обращения с мячом. Итак, механики игры и ее отличия от других концепций мы поняли, но из этого возникает следующий вопрос. Что игрок хочет получить от игры? Если вы просто хотите попинать мяч, расслабиться, то для этого существуют старые добрые паблики. Там много новичков, и вы без напряга сможете познакомиться с игрой, получить от нее первый экспириенс и, возможно, даже повеселиться. Однако основным стержнем игры является так называемый большой iOS. По сути, это как профессиональный футбол в сравнении с любительским. Я бы даже назвал уличным. Весь процесс взаимодействия с этим большим iOS происходит в официальном Discord-канале. Именно там обитает почти все комьюнити игры. Там проводятся турниры, сезоны, чемпионшипы и даже собираются драфты. В этой системе фокус направлен на игру в команде. Внутри официальной лиги присутствуют клубы, которых на данный момент насчитывается около 20 штук, а лиги делятся на две. Да, изначально кажется, что команд действительно небольшое количество, но было бы нечестно кидать клубы с новичками в пекло со старой гвардией игры. Поэтому команды делят на дивизионы, все как и в реальной лиге. Поэтому каждый сможет получить свой позитивный опыт настоящих футбольных заруб. Но даже если вас не устраивает перспектива присоединяться к какому-либо клубу, вы спокойно можете играть за так называемые миксы. По сути, это солянка из разных игроков, которые могут зарегистрироваться в очередь и ждать зарубы с какими-либо другими командами. Подобные матчи официально называются соревновательными, но это лишь формальность. В простонародье их называют товарники. В случае, если играя товарники, вы просто набираетесь первого опыта в игре, или же коротаете досуг, убиваете время, считайте как угодно, то официальные матчи проводятся исключительно среди двух клубов, чтобы выяснить, кто же этого опыта все-таки набрался больше. Аналогично настоящему футболу, тут также присутствуют турнирные таблицы, группы, занятые места, лиги и прочая футбольная атрибутика. Также все это транслируется на Твиче со собственными комментаторами, арбитрами, и подлинные новости освещаются в Discord-канале игры. Эта арка будет посвящена истории создания, ведь об этом поговорить действительно стоит, потому что развиваться iOSoccer начал еще в далеком 2002, когда вышла первая версия игры под названием International Online Soccer, что сейчас лаконично называется iOSoccer. Игра в то время игрой-то не была, это был мод для Half-Life, прям как те сервера в CS 1.6 в свое время. Но разрабатывался iOSoccer небольшой группой энтузиастов, по сути сделавших игру для себя и своих друзей. Должного внимания от Valve iOSoccer так и не получила, поэтому осталась любительским проектом для очень узкого круга людей. Однако игра продолжала развиваться. Например, в 2008 году ее перенесли на новый движок 2004 года Source, на котором продолжалась работа по обновлению игры вплоть до 2012.
На протяжении всего этого времени игра так и не ушла далеко за этот самый узкий круг, но зато за все эти годы сообщество в ней действительно сплотилось. Силами и умениями обычных игроков, которые полюбили iOS Soccer, он собирался по крупицам, ведь кто как не игрок может знать, что ему нужно от футбольного симулятора. Развитие также не стояло на месте, и основная группа разработчиков понимала, что игра становится немножечко неактуальной в плане своего движка, и вполне уже приелась основным игрокам. В принципе, именно тогда было принято решение кардинально поменять все, и с 2011 началась разработка новейшей версии, которая вышла в 2018 году. За все это время были переработаны мелочи механик, визуальная составляющая игры, а игра сама вышла уже как полноценный независимый продукт в Steam. Именно 2018 год стал действительно знаменательным в истории игры. Именно тогда игра приобрела свой некий успех, так как огромный поток игроков по меркам этой игры пришелся как раз на лето 2018, и игра действительно заиграла новыми красками. Хоть и прочие турниры и лиги существовали до этого момента, но больше онлайн позволил реализовывать более масштабные события. И даже с 2018 года игра продолжала совершенствоваться и делает это до сих пор. Как пример можно взять релиз iOS Hub. Это место, где можно посмотреть абсолютно любую статистику о любом игроке, узнать о недельных наградах, врученных самым продуктивным игрокам, и узнать о системе, которая записывает и хранит всю статистику из всех матчей, а именно детальную информацию о том, кто сколько забил голов, сколько промазал и тому подобное. Также можно узнать относительно недавнее новогоднее обновление, которое улучшило всю визуальную составляющую игры в разы, добавив множество возможностей кастомизации, новой анимации и многое другое. Но и это еще не все. Все в том же новогоднем обновлении разработчики анонсировали перенос игры на совершенно новый движок. Если раньше все это делалось исключительно на версиях Source, то в этом случае игра будет перенесена на Unreal Engine, что будет являться действительно значным событием для 20-летней истории этой игры. Узнать о том, как она поменяется, что нас ждет в будущем, станет она хуже или лучше, на данный момент не получится. Но именно это вызывает искреннее любопытство у всех игроков. Что ж, если вы досмотрели видео до этого момента, то хочу выразить огромную благодарность вам. А также попрошу написать в комментариях, понравился ли вам этот видеоролик и о чем бы вы хотели услышать более подробно. Также попрошу вас подписаться, поставить этому ролику лайк и нажать колокольчик. Ведь есть еще куча интересных вещей, о которых я собираюсь вам рассказать в будущем. Спасибо за просмотр этого ролика. С вами был Гева. Увидимся на футбольном поле.